Женя, приветствую, рад тебя видеть. Привет, привет. Привет, привет. Хочу с тобой обсудить, с одной стороны, очень опасную тему, ну, по крайней мере, если на нее смотреть с точки зрения буквально вот несколько месяцев назад. А именно, это вот антисемитские заявления, которые вот с российской стороны они как-то вот пресекались, а сейчас они, в особенности даже на центральных каналах, даже у того же Соловьева, ну, прямо вот явно это все чувствуется. Если раньше Соловьев говорил, что вот он еврей, там, Холокост и все такое, а сейчас он все чаще говорит, что он русский. Нифига он там как бы вот... А арабские страны почему-то прикрыли эту риторику. Что происходит, уважаемый Евгений Витальевич? Происходит, в общем-то, естественная вещь, потому что руководители арабских стран не идиоты. Они очень хорошо поняли, что происходит. Ну, сразу-то, конечно, никто не понял, потому что неожиданная была вся эта история. А потом-то все разобрались в этой английской провокации. Соответственно, все прекрасно поняли, что на самом деле вот эта раскачка, которая идет, она направлена против арабских правительств, арабских режимов. В результате они начали предпринимать естественные меры для того, чтобы значит, вот выявлять английскую агентуру и потихонечку значит, их деятельность пресекать. В результате мы увидели, как в арабских странах сейчас резко сократились все антиизраильские протесты. То есть, если поначалу они просто были, значит, грандиозные, шумели, сейчас все, значит, вот сошло на нет потихонечку, полигонечку. Вот, значит, это люди работают, это значит, они поняли, что устроено. Значит, ну, в худшем положении здесь Эрдоган, конечно, потому что у него как бы двойная проблема. С одной стороны, англичане у него разогнали вот эту самую толпу, значит, просто для того, чтобы его склонить к антиизраильской позиции, и чтобы он не мог, так сказать, маневрировать. Значит, но одновременно у него же еще проблемы с американцами. Если англичане хотят только его склонить к своей политике, то американцы-то хотят его свалить. И они воспользовались для того, чтобы вот еще и свою агентуру подогнать. И эти митинги стали уже и антиэрдогановскими, и, соответственно, они приобрели огромные масштабы. Вот, поэтому как раз Эрдоган до сих пор пока еще не может их загасить до конца, но и вынужден произносить дурацкие речи, которые потом ему дорого обойдутся во внешней политике. Но у него выхода уже нет, он должен, значит, каким-то образом толпе соответствовать. Если мы посмотрим, что вот накал в арабских странах, вообще в мусульманских странах пошел к нулю сейчас, вот, то как раз в западных странах, вот там, значит, все эти антиизраильские демонстрации очень даже присутствуют, потому что там никто английской агентуре не мешает работать, и мы видим, как Англия, которая с одной стороны заявляет вроде бы как позицию поддержки Израиля, с другой стороны вся английская пресса, значит, строго антиизраильскую позицию занимает и клевещет как может. Значит, с третьей стороны в Лондоне мы видим самые большие антиизраильские демонстрации. Вот. А вот за пределами Англии уже с этим немножечко посложнее, потому что там уже правительство тоже начали понимать, что происходит. И, соответственно, значит, там тоже начали пресекать деятельность английской агентуры, то есть выявлять стали, кто организует эти демонстрации, и потихонечку их нейтрализовывать. То же самое происходит в Израиле, когда мы видим, что вот фактически вся английская агентура там значит, сейчас проводит грандиозные митинги против Нетаньяху. Вот, в надежде его свалить. При этом они используют в качестве значит, вот, предлога, что значит, он якобы не освобождает заложников, хотя, в общем-то,
для этого по операции в Газе проводится. И при этом, кстати, ни одного живого заложника не предъявлено. То есть, грубо говоря, если вы захватили заложников, ну это любые террористы, да, захватили заложников, то, естественно, их снимают на видео, значит, они там говорят то, что им велено, и дальше, значит, их предъявляют, что вот у нас есть заложники. Ни одной такой записи со стороны Хамаза не предъявлено. Все, что смогли вы, значит, вот, предъявить, это, значит, 3 каких-то тетки, значит, в очень вальяжных позах, явно ничего не боящиеся, значит, что-то там, значит, орали в адрес Нетаньяху. Вот, ну, понятно, потом все-таки выявилось, что все-таки это снято в Лондоне, а не, значит, в этих самых подвалах Газы. Вот, то есть заложников, конечно, никаких нет, все пропавшие без вести убиты еще во время теракта, поэтому, значит, явно, что эта тема, она раздувается, значит, вот английской агентурой против устойчивости нынешней власти в Израиле. Ну и мы увидели, что сейчас уже пошли в ход последние козыря, то есть один, значит, это самый сумасшедший министр израильский заявил, что, значит, по Газе надо, значит, ударить ядерной бомбой. Вот, его, конечно, значит, сразу же отстранили от участия в заседаниях кабинета. Но что интересно, значит, даже такая вот ядерная, прям скажем, провокация, да, она уже не вызвала никакого ни особого возмущения, ни внимания, то есть она, по сути, не привлекла внимания нигде, то есть никаких взрывов недовольства, там шума тоже не привлекло. То есть мы видим, что на самом деле весь мир, значит, уже распознал, с чем имеет дело, и работает над ликвидацией результатов этой британской провокации. Значит, и это происходит везде, ну, кроме одной единственной страны, в которой, в общем-то, элита показала себя достаточно тупой. И, значит, им показалось, что называется, началось всесоюзное, что вот можно свои, значит, вот эти самые антисемитские глубокие, значит, вот эти самые пожелания, значит, сейчас наконец высказать. И, значит, пошли верещать. Но проблема, конечно, не в этих самых глубинных антисемитов, их всегда было достаточно. И, в общем-то, один раз Россия уже, соответственно, крепко на этом нагрелась. Вот это в 16-м, по-моему, году, значит, по поводу той антисемитской кампании, по поводу самолета этого сбитого. Вот. Но тогда все-таки Нетаньяху вырулил и, в общем-то, спас базу Хмеймим, да, значит, российскую на Ближнем Востоке, потому что, конечно, после такой кампании в любой другой позиции его бы снесли. Но тогда он вырулил. Вот. А сейчас понятно, что все стараются, значит, замять вопрос, но при этом очень многие и публицисты, и значит, ну вот те, кто варятся там в Москве, в этой самой, в самой московской провинциальной тусовке, они, к сожалению, слишком оказались зависимы от этих взглядов. И я вижу, как вроде бы перспективные политики сейчас позволяют себе, скажем так, в том числе и антисемитские заявления. Причем некоторым, ну, кого я там считал своими друзьями и так далее, я им, так сказать, с самого начала сказался так вежливо, что торопитесь, что одно дело, так сказать, вот то, что в вашем окружении там творится, а другое дело реальные мировые процессы. Вот, и когда, значит, дальше начнется разбор полетов, то все же это все же ходы записаны. Вот, и, соответственно, это может плохо сказаться на их дальнейшей карьере. Ну, некоторые поняли, а некоторые, так сказать, и дальше
Значит, вот, ну, очевидное дело в том, что они там члены определенных партий, на них идет давление в этой внутрипартийной тусовке. Но проблема заключается в том, что российская элита в нынешней ситуации все больше маргинализируется. И, в общем-то, как при смене режима придется проводить серьезную чистку, и мы уже, в общем-то, контуры, по которой будет проводиться чистка, видим, они наметились. Большое спасибо. Честно говоря, на эту тему можно было бы много говорить, развивать эту тему. В особенности, как меняется риторика, мне тоже было интересно напомнить это зрителям. Я помню пару месяцев назад тот же Кедми с этим Соловьевым. Когда... Месяц. Не-не-не, то, что я говорю, было еще раньше. А, Когда Соловьев говорил о том, что нужно с лица земли стереть Харьков, если там полетит оттуда какая-то бомба. Помнишь, да, этот разговор? Мы с тобой как-то вот обращали на это внимание. И тогда Кедми ему говорил, есть 1001 способ для того, чтобы решить вопрос с терроризмом, с бандитизмом и прочим. Ты просто не понимаешь, как работают спецслужбы и все такое. А то, что ты говоришь, Володя, он говорит ему, это не то, что делать, это даже озвучивать опасно. А сегодня риторика абсолютно поменялась, когда примерно то же самое, что говорил Соловьев, говорит сейчас Кедми, говоря о том, что вот ты не имеешь права говорить о военных Израиля. А Соловьев ему говорит, как тебе не стыдно, причем здесь мирные дети. То есть вот эти вот маски, то ли они поменялись этими масками, то ли у них маска на маске находится. Вообще интересно идет развитие, когда вот смотришь и очень короткие памяти бывают у людей. То есть разговоры, мнения какие-то ситуационные получаются. Вот я вот сейчас вот так думаю, и мне пофигу, что было вчера, главное, чтобы people хавал. Жень, большое тебе ну, спасибо. видишь, если говорить о пропагандонах, да, то в данном случае это же вопрос полного раздрая в администрации президента. То есть они, в отличие, скажем, вот от арабских руководителей, которые очень быстро все поняли и, значит, как им работать, да, и в отличие от многих европейских руководителей, в администрации президента до конца еще сейчас не поняли, что происходит и, значит, куда этот удар направлен. Поэтому, собственно говоря, они и делают эти глупости, то есть вот этих самых, ну, как бы дали какие-то небольшие установки своим вот всем этим пропагандонам. И те пошли, значит, нести. Сейчас ситуация изменилась, но они очень отстают по времени. И в результате уже, значит, вот российская пропагандонская тусовка оказалась в противофазе с мировыми тенденциями. Вот в чем главная их проблема. И здесь это, собственно говоря, проблема недееспособности администрации президента, который руководит этим процессом. Ну, я особо немного пропагандистов российских слушаю, но вот из таких приближенных к администрации президента, ну вот, например, Переслегин, там, скажем так, консультант этой администрации президента, значит, принадлежит вот к Кириенковской башне, значит, ну, он там, конечно, далеко не самая влиятельная фигура, но как бы вот из тусовки. И, значит, в последнее время он, конечно, занял очень антисемитскую позицию, очень религию, то есть вот все эти нарративы о каких-то якобы убитых детях, значит, о каких, так сказать, там, значит, жертвах страшных и так далее, это все на самом деле, ну, как бы пруфами-то непроверяемо, да, значит, там рассказывают и так далее. То есть об убитых в этом самом в Газе детях начали ведь говорить еще задолго до того, как Израиль там начал какую-то операцию. Вот, поэтому, конечно, там ничего этого близко не, но он начинает вот это все рассказывать, вот весь этот английский нарратив. И, в общем-то, это показывает на то, что вся эта тусовка, она уже не отвечает реалиям времени. И скоро мы увидим, в общем-то, полную, как выражался Чернышевский, перемену декораций. Вот, потому что уже вот, что называется, Кириенковская башня, она явно не справляется.
Ну, то же самое там, вот еще там такой есть Пякин, а вот он как бы другой башни такой, этой самой ГБшной башни принадлежит. Вот, и тоже он там, значит, рассказывал про какие-то вот вымученные вещи. Причем вот сейчас мы видим, да, там организовали, значит, что-то похожее на Бучу. То есть в этой же самой Газе там, значит, вот разбросали какие-то трупы вдоль дороги, все это сняли, везде показали. Но, значит, это сам, в отличие от Бучи, да, когда у англичан очень хорошо тогда получилось, и они, в общем-то, развернули кампанию. Сейчас у них не получается вокруг этого развернуть, значит, антиизраильскую кампанию, просто потому что, ну да, все это прошло и сразу же забыли. То есть средства массовой информации по этому поводу не верещат. В арабских странах вообще это дело не стали показывать, значит, это самое даже, ну, там только вот это английская Аль-Джазира, да, значит, она там пытается что-то это делать, но вот за пределы Аль-Джазиры эта компания не ушла. Вот это реалии, с которыми мы сейчас сталкиваемся. Вот, а российская, так сказать, вот администрация, да, она этих реалий не поняла и, что называется, трудится против ветра. Ну и пусть трудится. Большое спасибо, Женя, что ты приходишь, уделяешь время, разъясняешь нам и моим зрителям о ситуации, наболевшей на сегодняшний день. Уважаемые зрители, мой сегодняшний гость, постоянный гость Евгений Витальевич Гильбо. Кстати, я бы хотел, чтобы ты нашим зрителям рассказал о январском семинаре. Пусть это будет на каждом нашем выпуске с тобой, потому что все-таки ноябрь месяц только начался. Да, у нас в январе, с 5 по 12 января, здесь на острове Тенерифе, состоится семинар, посвященный, скажем так, ну, выживанию и успеху в условиях мировой войны. И, значит, что надо делать, что надо понимать, да, для того, чтобы принимать правильные решения, значит, и как себя лично готовить к принятию правильных решений и, соответственно, вот поддерживать необходимый уровень здоровья, энергии и так далее. Вот все это вместе и станет темой нашего семинара. Я всех приглашаю, значит, вот ссылочка на него будет внизу, да, и, соответственно, проходите по этой ссылочке на объявление и подавайте заявки. Естественно, подавайте как можно скорее, просто потому что с билетами, значит, сейчас, в общем-то, везде не очень хорошо, количество рейсов, значит, сейчас уменьшилось, а тут потоки нет. Вот, и поэтому билеты надо покупать сильно заранее, иначе они будут очень дорогие. Поэтому я вот всех призываю определяться как можно скорее. Вместе с ссылкой на семинар будут и ссылки на деятельность Евгения Витальевича. Для тех, кто еще не знает, мой постоянный гость Евгений Витальевич Гильбо, школа эффективных лидеров, консультант по организационному развитию корпорации и просто хороший человек. Жень, тебе большое спасибо. Ждем тебя в следующих эфирах. Успехов!